выступили на общественное слушание по поводу блокады. А, и организовываем автобусные рейсы отсюда раз в три дня, которые будут людей достать добровольцев на редутых штабах блокады. Потом ветераны пошли сюда ходой и здесь предложили организовать а, тоже один из редутов, мобилизационную палатку, а, потому что главная диспетчерская штаба торговли на крови находится на Банковой. Сейчас ждем палатку. Мы, как народные депутаты, это все поддерживаем и находимся здесь, чтобы обеспечить безопасность, если будут какие-то суточки. І тому що ветеранам, ми помощ розділяємо е, і методи, і цілі. Отже, ми ще тут. Ми чекаємо мети і продовжуємо боротьбу за державу, за наших хлопців, які в полоні, за припинення цієї ганебної торгівлі, за звільнення політв'язнів. Це наш ультиматум Порошенко. Слава нації! Kush është ai? Ai po vjen. Ai po vjen.